Дякую, що з нами залишаєтесь на телеканалі Ки. Ми Продовжуємо працювати у прямому ефірі. Маємо з вами п'ятницю, 13 лютого. Ми консультуємо другий блок поради лікаря. Попереду півгодини спілкування. Ми сьогодні обов'язково поговоримо про все, що стосується патології та подібної залози. Зокрема, також ми будемо говорити про різні напрямки ендокринології. У нас пролунало питання а нещодавно від дозвонічки, але в нас був інший лікар. Вона запитувала, як можна визначити, чи є збої в роботі гормонального фону. Також сьогодні про це будемо говорити. А стабільний гормональний фон має визначальне значення для здоров'я, так як статеві гормони впливають практично на всі системи людського організму. Якщо відбувається порушення співвідношення гормонів, то людина стає дратівливою, нервовою. У неї можуть з'явитися різні нав'язливі фобії і панічні атаки. Гормональний фон можна і потрібно нормалізувати і бажано відновити його як можна швидше, поки не настало досить важкі наслідки для здоров'я. За продовжимо. Галина Новікова, лікар-ендокринолог вищої категорії. Сьогодні у нас у студії телефон прямого ефіру залишається незмінним. Буде так само незмінним протягом цього дня. А попереду, я нагадаю для всіх вас велика кількість прямоефірних проєктів. О 16.20 розпочне працювати Наталя Денценка з програмою у центрі уваги. Другий випуск програми у центрі уваги о 17.00 а о 18.00 випуск програми у центрі уваги. Але на цьому п'ятничні ефіри не завершуються. Одразу після новин о 7 годині о 19.25. Програма Столиця, яка ну розпочинається і триватиме вона до 11 до години вечора. Велика кількість саме гостей для вас. Огляд політичної ситуації це все буде ввечері. Сьогодні працюватиме вечір для вас. Сергій Дойко. Так, ну це так коротко зазначили, щоб потім наприкінці цього ефіру знаєте, не затримувати ефірний час. Будьте з нами, не примикайтеся протягом цього дня. У цій ж годині ендокринологія готові вже приймати ваші дзвінки абсолютно різного характеру. 223-09-71, Діагностика, знижена функція, підвищена функція щодо подібної залази готові. Будемо вас послухати. Добрий день. Добрий день. Ми минулого разу з вами говорили про підвищену функцію Під... чи Ні, понижена, понижена. знижену гіпотиріоз. функцію. Так гіпотеріоз. Да. Ну щодня у мене лікарі, тому я вже чесно кажучи, і велика кількість і ваших колег ендокринологів приходить. А ендокринологія у нас популярна тема, тому вже після того обговорили інші захворювання, але хочу від вас одразу. Ну, Гіпатеріозом не обмежується кількість захворювань, що подібні залози. На що ще на сьогоднішній день найчастіше страждають українці саме в питанні щитоподібного залози? Прошу. Я в предыдущому ефірі говорила о тому, що гіпатеріоз це достатньо розпространене заболівання, але воно достатньо хорошо лечиться, і є замечательний гормон, який коригує замістительну дозу. То есть, в общем-то, проблемы, если говорить глобально о проблемах гипотиреоза в мире, то они на сегодняшний день считаются решенными с тех пор, как этот гормон был синтезирован. Какие проблемы в эндокринной э, тиреоидологии еще не решены и на которые следует обращать внимание? Э, есть повышенная функция щитовидной железы, это тиреотоксикоз или гипертиреоз. А также есть просто диффузное изменение щитовидной железы, так называемые зобы. Зоб обозначает плюс ткань или увеличение размеров. Зобы бывают диффузные и бывают узловые. Если диффузный зоб, то это просто увеличение равномерной щитовидной железы. Если узловой, то среди нормальной паренхимы определяется опухолевое образование или узел. А также есть собой смешанные, когда есть и диффузное увеличение, и узловое увеличение. То есть может быть один узел в паренхиме, может быть несколько. И вот что же делать, какая тактика, если вдруг во время профосмотра обнаруживается у пациента диффузный или диффузно-узловой или узловой зуб? Что нужно делать дальше? То есть если мы увидели, что э, есть увеличенная щитовидная железа, но при этом клинически нет никакой симптоматики, пациент чувствует себя хорошо, все параметры жизнедеятельности в порядке, мы должны посмотреть, а как эта увеличенная щитовидная железа работает, и мы должны принять к сведению, в каком регионе проживает данный пациент. Потому что есть эндемичные по зубу регионы. То есть регионы, где не хватает йода в почве. Это, как правило... При Карпате, за Карпате, это Карпаты и это Полесье. И если ПЦ, пациент имеет диффузное увеличение щитовидной железы, но при этом он не проживает в районе эндемичном, зубу, проживает, например, в Киеве, где легкий йодный дефицит, мы смотрим функцию, проверяем ему гормон ТТГ и свободный Т4 или свободный тироксин. И если эти гормоны в порядке, мы назначаем пациенту Препарати йода. Тобто тут така сама схема діагностики, яку попередньо ми з вами говорили. Да. що Навіть якщо ультразвукова діагностика виявила і, ну, і показала, що є ЗОБ, так. то все одно гормони, на гормони треба здавати аналіз. Обов'язково. тому що Значит, первые полгода пациенту назначается профилактическая доза йода. Uh -huh. А профилактическая доза – это 150 микрограммов калия и едида в сутки. И через полгода делается контроль опять щитовидной железы, УЗИ и контроль гормонов. Если через полгода диффузное увеличение сохраняется, тогда ему назначаются тиреоидные гормоны. Но тиреоидные гормоны назначаются ну, в случае, если ТТГ выше, чем 2,5%. При ТТГ меньше, чем 0,5, териодные гормоны, как лечение диффузного зуба при нормальной функции, не, не применяются. Дальше. Если мы имеем дело с узловым зубом. Опять-таки, первая задача – это посмотреть, а какой характер узла. Добрый узел или недобрый. Для этого существуют косвенные признаки э, недоброты на УЗИ, на основании угу. которых ну, думаете, назначается так? функционная биопсия. А с другой стороны, нужно посмотреть, а не спровоцировано ли формирование узлов плохой функции железы. То есть опять проверяем ТТГ, проверяем Т4. И если узел на фоне, возник на фоне нормальной функции, то за этим узлом просто наблюдают, поскольку ну, сейчас весь мир занял такую позицию органосберегающую. То есть еще лет 15-20 назад впервые появившиеся узлы очень часто оперировали потом мы видели что это приводит к рецидивам и сейчас ну тактика скорее наблюдательная ожидательная при условии что в Результат... Украине так само. Так? Да, да, ну, да. Я раньше да. помню, где коло чули в зов. Так, так, тактика... да, все боялись, и думала, что это сразу до хирургии. Так. Сейчас тактика. Да, мы придерживаемся тактики европейской угу, и всемирной в этом плане, угу. поэтому у нас тоже органосберегающая так, тактика. Так. Ни один хирург в Украине не позволит себе, ну, скажем направить на операцию пациента, не проконсультировав у эндокринолога. Mm. У нас сейчас вот такая жесткая установка, что показания к операции определяет не хирург, а эндокринолог. Это очень важно, поскольку эндокринолог должен оценить, что функция железы нормальная, что другого метода лечения у данного пациента нет. Так вот, если у пациента проведена функционная биопсия узла, если изучена его функция, функция щитовидной железы, функция нормальная, биопсия показала добрый узел. Uh -huh. Этот узел подлежит динамическому наблюдению с интервалом изучения УЗИ один раз в полгода и изучением ТТГ Скажи, один раз в полгода. он не узел. Не, зникне, не, зникне. не зникне. А, значит, может? Ну, у, нас, у нас нет такого понятия uh -huh. У нас есть понятие «не растет». То есть, mm -hmm. обычно уменьшение Короче, Короче, кажучи, не, не росте, уже добрый, правильно? Все уже добре, доброе, да, это нормально. Mm -hmm. Дальше. Говоря о э, патологии щитовидной железы, к сожалению, у пациентов существует очень много мифов. И вот мне хотелось бы, пока нет звонков, некоторые мифы развеять. Вот, например, существует такой миф, что... До речи, я хочу зрозумити, чому нема дзвінків, бо тему уцю просила, тому прошу. Эндокринология все стосовно. 223 двадцять Будь ласка, починаємо телефонувати. Не затримуємо телефонні лінії. Я знаю, що ви любите поговорити з редактором Іриною, але коротенько їй ставимо запитання. Не треба їй розповідати всю історію свого життя від народження. Коротко ставим запитание, потом одразу в эфир. Тому прошу 2240971. Итак, хочу развеять некоторые мифы. Ну, существует такой миф у пациентов, что сейчас же в Украине нет проблем, чтобы пойти в лабораторию и сделать анализы на гормоны щитовидной железы, да? И вот сейчас как-то модно стало пойти самому обследоваться, сделать анализы самому, протрактовать, поизучав информацию в интернете, а также копавшись там в форумах и принять какое-то решение. Сусидка подказала да, диагноз. Да, так ЦТШ. вот хочу предостеречь от э, таких смелых шагов, поскольку для того, чтобы проанализировать результаты гормональных анализов, нужно: <как> первое, посмотреть клинический пациента; второе, нужно изучить его анамнез; а, третье, нужно изучить, а, в каком районе он проживает или проживал изучить анамнезы в плане наследственности, а также изучить анамнез, были ли у него облучения головы и шеи, а также какие препараты он принимает в данный момент, потому что существуют препараты, которые содержат в себе много йода и могут вызывать негативное действие в щитовидной железе. Поэтому Категорически хочу предостеречь наших пациентов от самостоятельного принятия решений только на основании сдачи анализов. Следующий миф, который очень хочется развеять как можно быстрее. Например, пациенты многие считают, что сделав анализ суточной мочи на йод, они определят, есть у них в организме дефицит йода или нет. На самом деле это миф. Дело в том, что исследование йода в суточной моче у отдельно взятого индивидуума, информация абсолютно, ну скажем, или этот результат абсолютно не информативен. Потому что этот анализ показывает только то, сколько йода он съел с продуктами за истекшие сутки. Так, у нас идут звонки, очень прошу, вы в эфире. Здравствуйте. Добрый Здравствуйте. День. У меня такой вопрос. Скажите, пожалуйста, вот я по показаниям кардиолога просто случайно сделала анализ щитовидной железы. Он был хороший. Прошло года два, и я повторно сделала анализ УЗИ. И, к сожалению, обнаружила, что у меня множественные кисты и зоб, и ну, в общем, все это. И вот такой вопрос в связи с этим. Могло ли спровоцировать все это именно стрессовое состояние? Потому что как раз вот стрессов было очень много. Да, спасибо. Я поняла ваш вопрос. Далее а -а -а. чекаем. эндокринология Все питания. 223-09-71. Ради будем учитывать. Стресс, безусловно, имеет большую роль в, скажем так, не в возникновении, скорее, заболевания, а в том, чтобы это заболевание проявилось. То есть теплилась болезнь, может быть, несколько лет уже, может быть, она была генетически предрасположена уже появление этого заболевания, может быть, какую-то роль сыграла в возникновении этой болезни и экология, в том числе постчернобыльская. Но ну, а стресс, как правило, если что-то в организме назревает, то он просто вытаскивает это быстро наружу. То есть стресс, конечно, помогает реализоваться болезни, которые уже где-то там... механизм, да, да. хвороба, була, ну, рок, хвороба таки, знаете, была. Ну, зародки, хвороба была, да, не стресс все. вызвал Зародки хвороба, на превеликий жаль, уже... Конечно, же... конечно. На превеликий жаль. Мы продолжаем пока, да? Пока так нет просто. звонка. Значит, для чего вообще ученые придумали это исследование? Мочи на йод. Мы продолжаем тему. Почему йод в моче в суточной не является информативным для отдельно взятого пациента? Это исследование ученые придумали для того, чтобы изучать содержание йода в моче одновременно у большой популяции населения для того, чтобы потом рассчитать содержание йода в почве данного региона. То есть только для для этого существует этот анализ, он используется в научных целях при э, одновременном изучении йода в моче у большой популяции населения. Есть, как э, выявить, что ну, недостатняя йоду? йода? Это достаточно знать, в каком регионе вы проживаете. То есть, если вы проживаете в, реги mm. в регионе э, легкого йодного дефицита, значит, потребность в йоде ваша ежедневная вполне может быть удовлетворена, если вы пользуетесь просто йодированной солью. Кстати, э, По поводу йода, тоже очень теж дуже багато міфів, їх теж треба розвіяти. Ми про це говорили окремо, ми ж ми не будемо втрачати ми про йодовану сіль. І йод говорили неодноразово в наших ефірах. Дивіться, ну не всі ж використовують йодовану сіль. А, Тоді як виходить, навіть якщо ми мешкаємо всі в одній ендемічній зоні, так. але хтось використовує, а хтось не використовує. А я можу вам зазначити, що відсотків 70%, 70 не використовують, і це правда. выходит, ну, все одно они потрапляют в зону ризику йода дефицита? Ну, во-первых, не только соль ядируют. Ядируют а... Во многих странах и хлеб, и соки. Нам и улей, э И масло, да. да. Но э нужно проводить санпросвет работу, чтобы население покупало едированную соль. То есть об этом надо говорить. Э дальше. Есть косвенный показатель э дефицита йода. Можно определить по крови. Это с по содержанию тиреоглобулина. Если он выше 10, то есть намек на то, что есть дефицит йода. Но опять-таки, э я думаю, что достаточно санитарно-просветительной работы на тему потребления йодированной соли. Это самое, так сказать, безвредное применение йода, поскольку этим продуктом нельзя передозировать йод. А вот что касается вредности избытка йода, я не знаю, обсуждали вы эту тему Мы или нет? все это обговорили. Обсуждали. То есть, это Беремо, так, это неинтересно. тему, Хорошо. Надлишок йоду такой же. У нас идут звонивач. Вы говорите, пожалуйста, мы сейчас продолжим. Говорите. Говорить. Видите твит телевизора и говорить свои запитания. Алло. Давай. Алло, добрый день. Добрый день. Говорить. Пожалуйста, ответьте на два вопроса. Значит, вопрос первый. Считается, что надо делать обследование УЗИ на одном аппарате. Вот. А если сделать на разных аппаратах через три месяца, вот получили мы разные результаты, диаметрально противоположные. Что делать на третьем аппарате? А второй вопрос? И второй вопрос. Значит, второй вопрос касается гормональных препаратов. Вот. Потому что в литературе уже описано их побочное действие. Вот именно вот когда принимают уже в пожилом возрасте женщины, угу. когда мало, малое количество эстрогенов. Так, зразумели, дякую, мы как дали. От этого? Мы вас, дякую, и хороший дякую. Значит, что касается исследования только на одном аппарате, то это, конечно, тоже миф. Вся соль заключается в том, чтобы был профессиональный узист и ну достаточно хорошего уровня аппаратура. Если два УЗИ противоположного значения без лечения между этими УЗИ, значит, есть вопросы к УЗИстам, которые это исследование делали. Безусловно, придется делать третье УЗИ, но только уже где-нибудь в престижном учреждении, которому пациент доверяет, Они, а ну, где-то там. Ну, ну, нас... я когда с таким тоже сталкивалась, возможно, это на увазе, что чем старейший аппарат ультразвуковой диагностики, Це теж має значение. Воно показує різні, показує збільше новітньою технікою. У мене да. така сама історія. Мені на старому апараті, я вам хочу сказати, ставлячи подібну залозу. Э, ну, проблеми пишуть. А насправді, коли зробили на новітньому апараті, нічого немає. Тому, можливо, якщо ви з таким стикнулися. так, да, такое може бути. Я не знаю, там, робіть Вопроси на третьому. Вопроси к техніки, чи робіть, і к врачу але... теж можуть бути. Тому, звісно, придеться третє робити в якомусь серйозному, престижному учрежденні. Так, что касается, я так поняла, это вопрос о заместительной, нас, говорите, о заместительной гормональной терапии у женщин в климактерическом периоде. Я так поняла так вопрос, да? Я не сказала. Ну, я так поняла. Ну. Если я не так поняла, пусть Проб... позвонит. подказывают редакторы, так, дякую. Значит, так, значит это, этот вопрос нужно обязательно задавать не общему эндокринологу, а гинекологу эндокринологу. И назначение заместительной терапии женщин женщин в менопаузе на самом деле показано при условии отсутствия факторов риска или противопоказаний. Это наличие опухолей в яичниках или в молочной железе. И наличие патологии печени, почек, наличие сахарного диабета тяжелой формы. То есть противопоказаний много. И поэтому гинеколог-эндокринолог, который назначает заместительную терапию, взвешивает пользу и риск и принимает решение. Если он принимает решение о назначении, то он обязательно предупреждает пациента о том, что каждые полгода он должен проверять, делать УЗИ и сонографическое исследование молочных желез, органов малого там чтобы ну, избежать побочных эффектов. Так, у нас в чей идут звонить? Прошу, вы в эфире. Алло. Говорить, Алло. говорить, говорить. Добрый день. Это Кравченко. Моей дочке 6 лет назад сделали операцию на пара щитовидки, Далили две аденомки. И после этого она в инвалидной коляске. У нее постоянно скачет температура. Это что дает? Температуру. Одно э, парашитовидка. А какая температура? Субфибрильная? Температура скачет вот 33, может быть, и 7, и до 37 даже и 2. Ну, вы знаете... Почему и... она... Выборщица, за такие запытания. Чему она у визочку инвалидному? Ну, вот после операции на паращитовидке. Ні, почекайте. Ну не тому, що ми вас. Е... Який діагноз? Чому вона опинилася? Вона не ходить. Вибачте, що запитувала, щоб було порозуміння. Не ходить, не ходить. Не ходить. І руки й ноги в неї такі, ну не може руки навіть підняти. Ну, ви знаєте, і... от інформація, яку ви предоставили Скільки Які років, ще раз скажіть? Вона е -е, 60-го, 53 роки, так. Ну, слишком, слишком э, скудная информация. Я, вибачаю, что столько вопросов поставила, просто ну, оно не зрозуміло. Так, дякуємо, кладите слуховку. Почему а, такая история? А, так. Значит, история. Багатом... Тут что-то ещё Да, тут так, есть um... еще какие-то подводные камни, uh -huh. которые uh -huh. нам не озвучивают, потому что если была проведена операция по поводу одономы паращитовидных желез, то эта операция, ну, никаким образом не могла повлечь инвалидность, она наоборот должна была как бы улучшить состояние. Поэтому от чего сейчас температура? Может быть, все, любая соматическая патология может давать температуру но связи с этой операцией я не вижу у этой температуры. Тут надо посмотреть, вызвать на дом терапевта, и пусть по всем органам и системам он посмотрит пациентку, примет решение о том, что нужно ей дообследовать, потому что это задача с пятью неизвестными. М Вы мало извините информации. нас, мы вас, вам верим, ну, с ваших слов, але но неизъясно, такую операцию проводят часто, и это не означает, что все седают после этого в инвалидный визучек. Нет, нет, нет. Ну, там паку... что-то, может быть, не вся информация о состоянии здоровья вашей дочери у вас есть. Наверное, надо все-таки более подробно с историей болезни обратиться к специалисту, потому что мне сейчас недостаточно информации, чтобы вам как-то профессионально ответить. Не зрозуміла, вона паралі. Вибачте, чи паралізована, чи просто вона не може підняти в'ярість, якої зазначила? Це треба дивитися так. Да, це такий питання із серії для екстрасенса. Ну так, да. вибачайте нас одразу. Не можемо так по телевізору. Ну треба зайнятися, займайтеся здоров'ям, доньки. Ну де для вас дитина, доньки тому що тут. Але відповіді шукайте. Так по телевізору я ж кажу, ми не можемо. Одразу вам сказати. Ви почули взаємозв'язку з операцією щодо температури? Немає. Ну, ну це, так це, якщо у вас таке запитання ну, було, то да. в принципі. Так, нас ще є додзвонювач, ви в ефірі. Прошу. Добрий день. добрий день. Це Микола Київ. Підкажіть, будь ласка, автоімунний тереодіт з узлоутворенням? Посліднє іслідування на ТТГ 7.13. приписано Еутірокс. Чи це правильно чи ні? Ми не називаємо препарати. Лікар не може вам зараз сказати, чи хороший препарат, чи не хороший. А, так зрозуміло, бо це буде реклама. Uh -huh. а, і кладіть слухавку. Будь ласка, і а, лікування вам призначає ваш лікар. Які займається вашим лікуванням. Прошу, якщо ви можете якось промоконтументувати, але без жодної реклами препаратів, тому що це відповідальність каналу Київ, і я особисто як ведуча цієї програми, її, якщо це буде озвучено, беру на себе, але це мені не потрібно, тому одразу звертаю на це увагу. Прошу. Я можу відповідати общими фразами прошу, без употреблення на званій препаратів. Тот показатель тиреотропного гормону, який озвучив пацієнт, дійсно требує назначення теріодних гормонів смысл назначения правильный. Ну я не берусь судить о дозе, поскольку это все надо методом подбора и методом динамического контроля. То есть глобально, э, вопрос к решению вопроса подошли правильно. Ви, коли навіть називаєте препарат, дивіться, ви маєте право, але скажіть, щось вас в ньому не влаштовує? Мені на у вас ж довіряєсь, якісь побічні ефекти пішли? Е, щось я не знаю, або, можливо, не допомагає, як ви вважаєте? Тоді договоріть це, скажіть, будь ласка. Б, це Д, і тоді буде зрозуміння. Лікар зможе тоді якось ну не те, що не немає просто права морального, коли колеги вже виписали е, певні, скажімо так, методики лікування. Просто може, скажімо, так, ну проконсультувати, чому тільки так так. Ви знаєте, як потім ображаєтеся, що запитали про якісь препарати, ми тут не сказали, чи хороший він, чи поганий. Ну комусь взагалі один препарат може допомогти, правда? Навіть Конечно. так питання і що то подібне залози комусь може дуже добре допомагати, комусь, скажімо, може взагалі не викликати ніяких реальних результатів. Конечно. все доза залежить. А еще дозы, правда? Конечно. Это гипертензия, да. у кого-то одна доза. Да, да, так, все очень индивидуально. Так, у нас да. остается где-то 4 минуты, будет звонок, принимаем, вернемся до узлового зубу. А в каких случаях все-таки необходимо хирургическое втручение? Сейчас во всем мире приняты единые показания к оперативному лечению. Это первое, наличие атипичных клеток при проведении пункционной биопсии. Второе, это наличие функционально-автономного узла, то есть узла, который продуцирует гормоны независимо от э, ритма выработки гормонов всей щитовидной железой и независимо от команд гипофиза, который дает команды на выработку гормонов. Эта токсическая аденома очень опасна и может привести к срыву сердечного ритма. Поэтому, если у пациента поставлен диагноз токсическая аденома, это второе показание к операции. Третье показание к операции – это наличие узлового зуба, даже доброго, на, по результатам биопсии, но такого, большого размера, который вызывает компрессию органов шеи, когда у пациента появляются жалобы на затруднение при глотании, на невозможность проглотить твердую пищу, и вот тогда из-за больших размеров проводится оперативное лечение. Но есть еще четвертое показание, это желание пациента. Вот такое категорическое желание, хочу, уберите узел, идут навстречу пациенту. То есть вот четкие... По сути четыре показания к операции во всех остальных случаях динамическое наблюдение и лечение в зависимости от гормонального фона этого узлового зуба так еще один звенок и завершим а в эфире здравствуйте, здравствуйте доктор я бы хотела спросить у моей дочери во время беременности был повышен ттг и она принимала гормональный препарат после беременности вроде бы нормализовался но потом опять очень сильно поднялся и, в, во время, и она кормит грудью. И можно ли корм, во время кормления грудью, и во время беременности я знаю, что можно, а во время кормления бру, грудью можно принимать гормональные препараты? Спасибо. Дякую вам. Да, спасибо за вопрос. Если речь идет о приеме тиреоидных гормонов, которые были назначены в период беременности, и потребность в них сохраняется после родов, конечно же мы оставляем э, терапию тиреоидными гормонами и во время кормления. Прием препаратов тиреоидных гормонов во время кормления не является э, Показаниям для прерывания кормления. Поэтому можно, но обязательно жестко контролировать показатели ТТГ и Т4 свободного. И э, очень важный момент. Как правило, после родов потребность в заместительной терапии снижается. И снижается, как правило, почти в два раза. Поэтому э, нужно следить за показателями ТТГ и Т4 свободного. Но буквально каждые 4-6 недель после родов, mm -hmm. для того, чтобы доза была правильной. Но прекращать кормление из-за этого не нужно. Ви нас почули, я думаю, так? Сподіваюся, так, ми сьогодні завершуємо. Ми не дійшли шо, мовлячі, до гормонального фону за тиждень, наступного тижня ні. Але за тиждень ми знову запросимо лікаря-ендокринолога і поговоримо взагалі про гормональний фон, як зрозуміти, що збій відбувається, як стабілізувати гормональний фон. Тема важлива: хто сьогодні не встиг зателефонувати, обрали, будь ласка, не ображайтеся. Зможете це зробити рівно за тиждень. Ми піднімемо дану тему. Десь вже це буде понеділок, але не наступний тиждень. Я звертаю на це увагу понеділок, а вівторок. Тому, будь ласка, у будьте з нами, слідкуйте за анонсами, обов'язково буду анонсувати, розповідати, які теми будемо піднімати найближчим часом. Так вам сьогодні дякую, до зустрічі також. Будьте здорові. Дякую. Галина Басіга. Новікова, лікар-ендокринолог вищої категорії, була гостем другого блоку. Ми ж переходимо до третього блоку. Ну і зрозуміла, хтось завтра відзначатиме день закоханих не відзначатиме, але ми ну просто мусимо сьогодні трошки присвятити все таки часу е, певному святу. День закоханих завтра. А сьогодні ми також поговоримо в наступному блоці, які ж квіти дарувати своїм коханим. До речі, кілька цікавих фактів з історії на початку 18 століття король Швеції Карл II запровадив в Європі нову мову після того, як попував Персії і пізнав східний язик. квітів. підкові словники публікувалися протягом усього 18 століття і розповідали про секрети лілії буску. А окремі глави були присвячені складанню Довольно Очень букеты. Довольно популярны і у Франції, у Довольно популярны в Довольно популярны букеты. Довольно А букеты. Довольно популярны наступному про это в наступном блоге, не примикайте.